12 поединков, 26 бойцов, 1 рейдж и 1000 болельщиков. Битва в горах вновь стала эпицентром притяжения внимания поклонников ММА. Открыл торжественную часть турнира глава Ингушетии Юнусбек Евкуров и президент международной организации М1 Global Вадим Фелькенштейн. В титульном бою присутствует 2 чемпиона из Ингушетии. Это достоинство именно то, к чему они шли 7 лет. И сегодня прошу болеть, и я буду залить за ваших ребят. Спасибо, что сегодня все собрались. 7 лет назад начинали это мероприятие. Сегодня это мероприятие стало таким любимым, хорошим. Но самое главное в этом мероприятии то, что мы создали много различных клубов этого вида спорта. В этих клубах выступают, занимаются спортом тысячи молодых ребят. Это здоровый образ жизни. Это как раз то, к чему нас призывает президент нашей страны в своем послании в майском указе о продолжительности жизни. Поэтому, Вадим, благодаря тебе вот такой хороший баракат для нашей республики именно в виде развития этого хорошего, замечательного, зрелищного вида спорта. Да, это спорт для настоящих мужчин, хотя мы видим, что и девчата бьются в кровь в этом спорте. Здесь воспитывается характер, мужество, достоинство. Но самое главное, еще раз повторяю, люди занимаются спортом, и у них здоровый образ жизни. Пройдя предварительный отбор и заявив о том, что они достойны участвовать в битве, спортсмены проводили месяцы тренировок, чтобы стать победителями. Начался турнир по традиции с поединков предварительного карда, хотя получились они как один на заглядение. Одержавший громкие победы на битвах в Назране, Бекхан Манкиев сошелся в бою против Михаила Акилова. Для кого-то поражение должно было стать первым, бойцы шли без осечек до этого момента. Бекхан, примерившись к сопернику и проведя несколько ударов, повалил спортсмена из Казахстана, наносил рейджа. Несколько попыток провести болевой или добивание не увенчались успехом. Но чуть подустав, Михаил Акилов отдал руку, чем воспользовался ингушский файтер. Победа болевым, начало празднику спорта положено. Ты участвовал в первом поединке турнира. Вот насколько чувствовалась эта ответственность? И ты был первым бойцом из наших, кто участвовал сегодня. Я давно хотел выступить в Битве в горах. Это очень хорошая возможность. Мне дали возможность выступить в Битве в горах. Это первый бой, самый ответственный, трудно выйти. Если проиграть, тоже трудно будет. Из-за этого первый бой очень даже трудно бывает. Переживал, конечно. Какой боец не переживает? Все переживают. Первый бой был в Битве в горах. Тем более такой турнир в горах. Стимульный такой. Бек, по тебе не скажешь, да, что ты особо так устал? Как ты себя сейчас чувствуешь? Какие у тебя ощущения? Так, не устал, продышался. Я первый раунд, я думал продышаться, второй, третий раунд. Если пройдет, думал до конца работать. А как получилось? Так получилось болевым приемом. Вот ты сделал такой шикарный болевой прием и выиграл. Ты сделал шикарный болевой прием и за счет этого выиграл. У тебя был план такой? Или же ты в ходе поединка решил такой прием провести? Я, когда выходил на бой, думал, если будет возможность, будет какая-нибудь ошибка от соперника, думаю, завершу бой досрочно болевым приемом или удушающим. Это у меня был дебют в М1. К сожалению, я проиграл парню из Ингушетии. Хороший боец, попался на болевой. Расстроился, правда, немножко. Получил хороший опыт. Очень все тут нравится. Организация классная.
от народа ингушского в восторге, просто такой гостеприимный, все очень здорово. Ну, будем дальше готовиться, тренироваться. Еще бы хотелось поприсутствовать на таком турнире, в следующий раз приехать в Ингушетию на битву в горах. Следующий поединок Муса Хамхоев против Александра Кутафина. Базовый борец Хамхоев, тем не менее, радует болельщиков и красивыми комбинациями в стойке. Кутафин тоже очень серьезный оппонент, копилка которого уже 5 триумфальных поединков. Начав поединок в стойке, ингушский боец очень скоро повалил соперника на лопатки и готовил добивание в голову. Но Кутафин все эти попытки пресекал на корню. Тем не менее, в последующем каждый из 5-минутных отрезков уверенно забрал Муса Хамхоев. Переводы в партер, более точные и мощные попадания. Воспитанник клуба РЗ одержал заслуженную победу. Последний поединок предварительного карда — опытный садоучар из Австрии против Темирлана Оздоева с его безупречным рекордом в 3 победы подряд при отсутствии поражения. 2 ярких ударника, как и предполагалось, начали бой в стойке. Темирлан Оздоев несколько раз потряс соперника сильными ударами в голову. Школа карате известного тренера Исмаила Расумова дает о себе знать. Однако с добиванием Оздоев не торопился, видимо, хотел порадовать зрителей. Спустя несколько таких минут Темирлан Оздоев несколькими мощными ударами все-таки нокаутировал садоучара. 4-я победа подряд. Борьба за пояс в легком весе только начинается. Конечно же, мы не ожидаем, что мы нокаутируем кого-то. Главное у нас план был провести в стойке, потому что я сам базовый ударник.
У него очень был хороший грэпплинг, и как только мы попадались в партер, я чувствовал, что он мог меня забороть, поэтому я не стал рисковать и начал делать свою работу. И в принципе он пропускал очень хорошо, и мне было нам удобнее с ним работать в стойке. А что он упадет так, я не думал, конечно. То есть задача у тебя была, Тамерлан, то есть план на поединок был таков, чтобы провести поединок в стойке, да? Да, чтобы провести поединок в стойке, ну упадет, не упадет, ну продолжим, пока не упадет. Вот так. Вот смотрите, Тамерлан, было видно то, что после первого пропущенного удара он, наверное, растерялся, да? Да, он был в нокдаунде. Эту ошибку я повторять не стал. Я это в третьем бою свою ошибку допустил. Как только соперник упал, я бросился на него и не смог завершить до конца. А сейчас я подождал. Наоборот, еще раз он пошел во второй раз нокдаун, подождал. Но в третий раз я понял, что он уже был в полете, как сказать. И он начал добивать, и все хорошо прошло. Тамерлан, что нам в будущем от тебя ждать? В будущем, не знаю, наверное, громких побед. Что будет, то будет. Главное тренироваться и не жалеть себя на тренировках. Еще один победитель прошлогодней битвы в горах, Моусар Боков, также сумел улучшить свой рекорд. Противостоял нашему файтеру боец из Кыргызстана Белек Абдыжапаров. С первых же минут встречи, на удивление многих, базовый борец Моусар Боков начал показывать блестящую ударную технику, нанося очень мощные удары вплоть до последнего раунда. Необычный план на поединок стал настоящим сюрпризом для соперника ингушского бойца, а для самого Моусара это принесло 6-ю победу. Соперник был очень хороший, так и в стойке, так и в партере, так и некоторые у меня получались, некоторые не очень. Но в основном старался не допускать ошибку, особенно в партере. Соперник очень хороший грэпплер, постоянно старался меня поймать на болевой. Так очень выносливый тоже был. И в стойке, в партере с ним очень трудно было, но все равно волей Всевышнего так получилось, что я выиграл. Моусар, мы видели то, что ты старался проводить поединок в стойке. У тебя был план такой, да? Ну, у меня был, конечно, план, чтобы и в стойке, и в борьбе с ним тоже посмотреть, как я себя буду чувствовать. Так как мой соперник тоже, как и я, базовый вольник, очень хорошо в стойке дерется. Ну, вроде нормально. И, Моусар, смотри, ты уже второй раз участвовал на битве в горах. А можно ли сказать, что тебе прошлогодний опыт помог? Да, ну, прошлый год я выиграл гораздо быстрее. Сейчас соперник намного лучше был. Это его первый проигрыш. Так, до этого он никому не проигрывал. Я смотрел бои, так и в любителях, и по профессиональному он не проигрывал. Пока что за последние 4 года, по-моему. Вот так вот. Также свой очередной поединок в Ингушетии провел хорошо известный в нашей республике Сергей Морозов. Боец из Казахстана вышел в рейдж против спортсмена из Украины Закиф Фатулазады. Сергей давно известен в мире смешанных единоборств как боец, обладающий хорошим поставленным ударом, что он не раз демонстрировал. Но на 7-м по счету битвы в горах Морозову удалось завершить поединок удачающим приемом. Сергей, это был твой очередной такой шикарный поединок в Ингушетии. Как ты оценишь свое выступление? Вот каково тебе выступать у нас? Я, как всегда, еще раз повторюсь, мне нравится биться в Ингушетии. Я чувствую себя комфортно. Меня народ хорошо встречает, приветствует меня. Наверное, уже
в каком-то случае полюбил меня. Вот, я отвечаю им тем же, я также уважаю ингушский народ и стараюсь радовать их красивыми боями. Серега, вот какой у тебя был план на поединок? То есть был ли у тебя такой план, чтобы выиграть именно болевым приемом, я не знаю, или же нокаутом? Да, я вообще хотел поработать в стойке побольше, продышаться, потому что я вот последний бой Мовсару проиграл, и у меня там были недочеты в стойке. Мы их подтягивали, я хотел реализовать их в этом бою. Но, к сожалению, не получилось. Быстро, досрочно закончил его в партере, в борьбе внизу. Вот смотри, Сергей, Мовсар говорил, что вы с ним очень хорошие друзья, то есть, можно сказать, даже близкие друзья, да? Вот насколько тебе приятно выступать вместе со своими друзьями вот на таком вот грандиозном турнире? И вот, на твой взгляд, насколько это для нас важны именно такие турниры, необычные такие турниры в горной местности? Во-первых, мне очень приятно выступать с Мовсаром, с Хамзатом Далгиевым и с местными ребятами, потому что с ними мы как бы не первый год знакомы, бьемся вместе, общаемся, там, поздравляем друг друга со всеми праздниками, там, не только какими-то национальными, но и личными. Вот. Сегодня победы им желаю обоим и всем остальным ребятам. Вот. И я думаю, такие турниры нужно проводить не только в Ингушетии, а во многих местах в разных странах мира, чтобы популяризировать вид ММА как здоровый вид спорта, как бы за здоровую, трезвую молодежь, вот, чтобы люди занимались спортом и как бы поменьше вредных привычек. Это очень классный пример вот, для молодежи. Я смотрю, детвора прям заряженная бегает, все драться хотят. Они будущие чемпионы. Это молодежь, будущие чемпионы. Потому что у них есть правильные примеры. И есть правильные примеры свои, воспитанные, не приезжие какие-то. Вот и все. Смотри, Серега, это был твой 4-й, кажется, поединок у нас в Ингушетии, и нам каждый раз приятно тебя видеть, и нам хочется все больше и больше наблюдать свои поединки, то есть вживую, да, у нас. Есть в планах вернуться к нам снова в Ингушетии и выступить? Без проблем, я всегда для всех вызовов я открыт, я никогда от боев не отказываюсь. Мне предложат, я с удовольствием сюда приеду. Я активный боец, я в этой лиге больше всех дерусь в году, так что я с удовольствием приму приглашение и приеду здесь, порадую местную публику. Еще в одном интереснейшем поединке в легкой весовой категории сошлись Матеса Никидзе из Грузии и Эдвард Мейси из США. До этого в поединках грузинский боец шел с приличным рекордом и показывал зрелище в рейдже. ММА именно тот вид спорта, в котором ошибок допускать нельзя. Эдвард Мейси очень грамотно воспользовался моментом с опущенными руками соперника и встречным ударом нокаутировал противника. Это было просто вау, шикарный нокаут и очень классный поединок. Вот что ты можешь сказать про свое выступление в целом? It was just an incredible performance and perfect fight for you. What do you feel about it? Man, I feel great, especially to do it in this beautiful country here, with the mountains and everything. This is real gladiator-like stuff right here, you know, and I feel amazing, you know. Me and my teammate, we traveled down here from a long way, and we're just stoked, you know. This is what dreams are made of right here, especially in this beautiful, beautiful area. I can't even say that enough. Я чувствую себя просто превосходно, особенно мне нравится, что я выступал здесь, в таком красивом месте, в горах Ингушетии. Я почувствовал себя здесь настоящим гладиатором, и это было особенно приятно. Насколько чувствуется разница поединка внутри помещения и здесь, в горной местности? Is there any difference when you fight inside and outside? Man, I'm brutal all over the place. I train hard, like every day, probably sometimes 3 times a day. You know, if you're going to get in there and fight me, you have to be ready. So there's really no difference. My inside game is just as good on outside. Я готов выступать вообще где угодно. He meant outside. Well, outside, not really. You know, the air is actually cleaner out here. Usually when you're inside, sometimes you're in the city and everything, the air is kind of a little iffy. But I mean, Ingushetia has really clean air, and it felt great. На самом деле мне нет разницы, где выступать, внутри или снаружи. Я готовлюсь всегда настолько упорно, что мне абсолютно без разницы, где и как выступать. Я всегда показываю отличное представление, я показываю хорошие бои. И здесь мне, конечно, понравилось драться больше, потому что здесь чистый воздух. Иногда ты дерешься в помещении, ты дерешься в залах, где не совсем легко дышать, а здесь чистый горный воздух Ингушетии мне очень понравилось. А вот как тебе вообще в целом в Ингушетии? Все-таки ты первый раз приехал сюда к нам в гости, и есть в планах вернуться снова? It's your first time in Ingushetia. What do you feel about it, and would you like to come back to fight here? Man, I would love to come back and fight here. Ingushetia has been real kind to me. Just the view of the city. I mean, we were in town. Everyone was really friendly. They'll come up to us and show us around. I would love to come back to this area anytime. Мне очень понравилось в Ингушетии, мне понравилось здесь все, и люди были приветливы с нами, мне понравилась здесь обстановка, мне понравились люди, которых я встречал, мне понравилась местность, особенно мне понравились горы, и я бы очень хотел вернуться сюда и выступить здесь еще раз.
Посмотреть одно из главных спортивных событий этого лета пришли тысячи людей, среди которых как жители Ингушетии, так и почетные гости, именитые спортсмены, которые уже вошли в историю мирового спорта. Приятно смотреть на то, как вот у нас все-таки вот эти виды состязаний, они развиваются, и видно уже, где уже появились хорошие мастера. Я надеюсь, что у нас вполне может появиться такая фигура довольно серьезного масштаба, международного уровня, потому что у нас есть и чемпионы мира, и Олимпийские игры, и я думаю, в этом виде спорта тоже будут очень серьезные показатели. Я благодарю всех организаторов и знаю, что деятельное участие правительства республики в организации этого большого грандиозного праздника спорта, красоты, мира и созидания. Я очень благодарю, что вы находите силы и возможности его организовать, и благодарю тех, кто меня пригласил. Я нахожу, что это огромный труд многих людей. И наши спортсмены, которые показывают чудеса, профессионализм в своей сфере, меня убеждают в том, что жизнь многокрасочна. Она светит разными оттенками. И вот не только вот нашей творческой жизни артистической, наши спортсмены своей души, свою физическую гармонию отдают людям. Я желаю всем мира, успехов. Сегодня я говорю, побеждает сильнейший, а больше всего побеждает мир, наше единение и взаимопонимание. И пусть это всегда будет на родной, любимой мной нам всеми ингушской земле. Ингушетия моя вторая республика, где я часто бываю, дерусь. Здесь у меня много друзей. И здесь поддержка у меня хорошая, поэтому здесь все турниры по М1 очень на высоком уровне проводят. И мы с удовольствием сюда приезжаем. С Дагестана очень много ребят приезжают тут, смотрят. Вот. И радуемся, как ингуши развиваются. По боям уже очень большой скачок сделали они. И мы как можем приходим, поддерживаем меня, опытом обмениваемся. Ну, оценка, прежде всего, турнира, как всегда, на высоком уровне. Мы здесь уже второй год подряд, поэтому для нас это большая честь именно оказаться, скажем, потому что во всей лиге это действительно самый известный турнир считается, именно битва в горах. И в нашем кругу спортсменов здесь выступать, ну, действительно, это честь. Еще одну победу в копилке ингушских бойцов добавил один из самых опытных файтеров Ингушетии Хамзат Таушев. Выйдя на замену вместо травмированного Абукара Мистоева, Хамзат доказал, что он в отличной форме. Соперник – опытнейший бразильский боец Жорже Родригес Силва, за плечами которого десятки боев. С первых же секунд стало ясно, что доминировать в этом бою будет Хамзат. Несколько сильных ударов, перевод в партер и полный контроль последующим удушающим. Все разыграно как по нотам, публика в восторге. Хамза, ты только за пару дней узнал, что ты будешь участвовать на битве в горах. Вот, в принципе, соперника ты не успел изучить, да? Вот, как ты оценишь свое выступление, несмотря на то, что ты толком и не изучал соперника? Я должен был выступить на другом турнире, тоже 21-го, точнее, сегодня. Турнир отменили, получилось так, что мне предложили с этим. Я согласился. Честно говоря, я точно не могу назвать ее имя, фамилию, потому что я вообще не изучал его. Я готовился под другого бразильца, тоже грэплер. Я думаю, труд не пропал даром. Хамза, все мы были в курсе, то, что у тебя соперник был очень опытный, 38-10. Тебя как-то не смущали его рекорд, нет? Это всего лишь цифры. Особо нет. Вот какой у тебя план был на поединок, или же ты в ходе своего поединка решил задушить его? Нет, план был на 3 раунда поработать. В первом раунде продышаться. Я почувствовал, что пробил хорошо. И начал дальше
делать. Хамзат, какие планы в дальнейшем? В дальнейшем я уже только что высказался, я, наверное, завершу карьеру это. Так как у меня много болячек, надо, пока я буду лечить, я думаю, много времени пройдет. У меня межпозвоночные грыжи, плечо надо оперировать. Это дают о себе знать во время тренировок. Одним из главных событий этого вечера стал бой ингушского файтера Моусара Евлоева, который встретился с Рафаэлем Диасом. Доминируя на протяжении 4 раундов, в 5-м Моусар все же сумел навести сокрушительный удар в голову бразильца, отправив его в нокаут. Вторая по счету защита титула чемпиона Лиги М1 в легчайшем весе, пояс остается в Ингушетии. Здравствуйте, салам алейкум, Ассанин. Сегодня не получилось поработать именно так, я как готовился. Я не знаю, может диета подвела, может весогонка или волнение, поддержка моих близких и ответственность за всех вас. Вот, может это сказалось. А так, должное надо отдать моему сопернику. От него мы ожидали совсем не того, думал, закончу сам раньше. Но бой продлился до финального раунда. И должен сказать, что я очень сильно устал впервые за все мои бои за все это время. Вот, спасибо моему сопернику, большое уважение. Спасибо вам всем, спасибо за поддержку. Свой бой хотел бы посвятить деятелю культуры, человеку, который недавно не стало среди нас. Это Руслан Наурбиев, автор и исполнитель многих народных наших песен. Вот, в том числе и той песни, которая прозвучала на мой выход. Этот раз ее спел для нас Тимур Зайтов, Диаряс Халхуна. Далгеш Сол, Руслана, Далгахит Болвир за мой Далгех Алёлцин. Вот. Во-вторых, хочу поздравить всю мою республику, всю мою команду, Тим Евлоев в полном составе, поблагодарить руководство нашей республики, руководство организации, парламент, всех, которые участвовали в проведении этого грандиозного турнира, подготовки всех спортсменов. Вот. В дальнейшем, сейчас, в следующем бою должен выступить наш брат. У него защита пояса, первая защита. Хотелось бы пожелать ему удачи, реализовать все, что он готовил в длительной его подготовке.
Второй титульный бой завершает турнир провел Хамзат Делгиев, который встретился с американцем Нейтом Ландвером. За исходом именно этой схватки следили тысячи зрителей. Бой держал напряжение до последней минуты, но во втором раунде Хамзат все же уступил сопернику. Доволен. Я не делил, ингушские спортсмены хорошо выступили. И не совсем, конечно, расстроен тем, что Хамзат проиграл. Но я надеюсь, что он соберется мыслями и выполнит задачу. А так, в целом, сегодня молодцы, хорошо прошло, организация все хорошо. Ну, вы знаете, мне кажется, что вообще все прекрасно прошло, и организация, и даже тучи нас обходили, там чуть-чуть покапало. Ну, все, мне кажется, очень было замечательно. Бои просто были супер, ребята выложились. Ну, это спорт, и побеждает сильнейший, да. Где-то Долгиев ошибки сделал, где-то, наверное, неправильно подошел там, к весовой категории. Видите, желтую карточку он получил. Поэтому, ну ничего, это не конец света. Он будет готовиться, он будет выступать. Еще, я думаю, что не раз станет чемпионом. Поэтому самое главное, что событие, мне кажется, прошло просто на высоком уровне. Спасибо администрации, что организовала. Ну, это заслуга не наша. Наша заслуга — это бойцы, трансляции. А вот все, что здесь, это все благодаря команде Ильбека Багриевича. Вам большое спасибо за это. После завершения турнира праздник спорта продолжился уже в Доме торжеств Магаси, где всех файтеров наградили грамотами и благодарностями главы Ингушетии за активное участие в турнире. Битва в горах, как и ожидалось, выдалась зрелищной. Тысячи болельщиков, приехавшие в горы, и сотни тысяч за экранами телевизоров, не дадут соврать. Битва в горах уже стала визитной карточкой Ингушетии, которая ежегодно приковывает внимание спортсменов и просто любителей со всего земного шара. А ингушские бойцы продолжают доказывать, что они лучшие в своем деле.